Если у вас скрип под ногами это не ваши колени, значит у вас проблемы с полом. Скрип напольного покрытия это самая частая проблема в полах в доме. Если у вас деревянные полы, то тут все понятно. Их надо оторвать и выкинуть, постелить нормальные полы. Потому что вот с этим бороться со скрипом очень сложно. Это надо все прокрутить саморезами, все притянуть, чтобы доски друг об друга не елозили, они, видите, выгибаются лодочками. Если у вас скрипит ламинат, то это, соответственно, ламинат где-то обо что-то трется. Сам по себе ламинат лежа на подложке не скрипит. Скрипит то, когда он продавливается и об стену трется. Не выдержали, например, зазоры между ламинатом и стеной. Бывает, если настелят фанеры, и между листами фанеры тоже забудут сделать зазор. Фанерка может набрать влаги, чуть разбухнуть, и опять же листики, лежащие рядом друг об друга, могут тереться при ходьбе. Если у вас полы по деревянным лагам, у вас могут скрипеть места крепления лаг к конструкциям стен или основания. Если у вас недостаточно прочные лаги, то лаги при ходьбе могут прогибаться, напольное покрытие может тоже прогибаться, появляется относительное движение различных элементов пола, и они тоже могут издавать скрип.